Всем привет! Вы на канале Хитап. Сегодня у меня по работе вот такой вот автомобиль. И на этот автомобиль мы с вами будем устанавливать недорогую сигнализацию с автозапуском. Это сигнализация Шерхан i6. Буду устанавливать эту сигнализацию и показывать, куда я ее устанавливаю, какими точками пользуюсь, как ее настраиваю. Погнали! Так, распаковка. Сигнализация, значит, как я говорил, Шерхан Logicar 6i S. Открываем. Здесь уже хозяин поковырялся. Вот такой вот у нас блочок есть. У Шерхана то, что хорошо, карту с собой носить, эту бумагу, не обязательно. Здесь вот все провода, какого цвета и куда подключаются, вся распиновка здесь есть. Значит, если здесь вот петелька у нее, вот она, видно, да? Здесь вот внутри петелечка. Если эту петельку раскусить, это у нас на автоматическую коробку передач. Но так как у нас механическая коробка передач, здесь ничего трогать не будем. Вот этот хвостик — это внутренняя блокировка сигнализации. Так как автомобиль старый, никакой блокировки здесь не будет. Устанавливаем сигнализацию чисто для комфорта. У этой сигнализации светодиод выполнен вот в такой вот форме. Здесь моргает, и здесь вот кнопочка, кнопка валет, для того, чтобы сбросить с охраны ее, ну и какие-то там настройки проводить. Второй брелочек выглядит вот так вот. Так, основной брелочек. Основной брелочек вот так вот выглядит. С обратной связью. Это у нас сигнализация фабричная, не китайская. Так, колокольчик мы с вами знаем, как он выглядит. Вот он. Давайте распакуем. Вот так вот. Босяцкий такой, тяжелый. Вот. Убираем в сторону. Ну и вот такой вот пакет всяких проводов с разъемами. Этот разъем, значит, третий разъем центрального замка. Этот разъем у нас силовой разъем для подключения к замку зажигания и имитировать замком зажигания. Этот разъем блокировка, он нам не нужен. Это тоже блокировка встроенная. Здесь концевик с проводком. Здесь у нас получается этот разъем, это приемопередатчик. Так, этот разъем кан-шина, да, у нее здесь есть два кан, один кан и лин, по-моему, вот этот вот. Так, еще один разъемчик. Это разъем доп каналов и статусы концевиков, заведенного двигателя и так далее. Вот этот разъем, это разъем второй. У нас это подается плюс здесь. Это плюс, значит, на выходе вот этих вот проводов фиолетовых. Вот, если мы этот провод подключаем на минус, на выходе будет минус. На плюс, значит плюс. Так как у нас автомобиль вазовский, здесь все поворотники управляются плюсом. Поэтому вот эти два провода у нас идут на плюс. Это минус. Коричневый провод у нас идет, это колокольчик. Ну и серый провод, здесь это у нас управление багажником. Так как здесь открывания багажника нет, кнопки, здесь он тоже настраивается, какой-то из них, какой-то из этих проводов. А вот он. Если серый провод мы подключим на плюс, на одном из них, из этих вот с полосок, с полосками, которые выход, будет вот здесь вот плюс. Если на минус подключим, тут будет минус. Но эта информация нам не нужна.
будем подключать как есть. Так, здесь, значит, есть датчик температуры салона. Вот этот датчик надо отводить, так как мы будем за комбинацией приборов ставить там патрубки отопителя, поэтому надо уводить его куда-нибудь по свободнее где теплый воздух не попадает, чтобы температуру считывало более-менее корректно. Так, что у нас получается? Ну, здесь еще два разъема, они нам не нужны. И вот разъем — это датчик удара. Так, дальше получается, датчик удара у нас выглядит стандартно. Первая зона, вторая зона. Ну и куча документов. Значит, схема включения есть, вот, которой я говорил. Вот видно, да? Здесь куча всяких схем подключения. Здесь схема подключения наших приводов. Здесь общая схема. Вот. Ну и здесь там что это у нас? Доп-каналы, короче, здесь. Здесь у нас подключение силовых разъемов к замку зажигания. Ну и здесь получается настройка. Первая таблица, вторая, третья. Чтобы не открывать, не читать вот здесь вот. Да, кстати, пока не забыл, хочу пояснить. Здесь есть вот такой вот провод, вот в этом разъеме, желтый с черной полосой. Это у нас провод статуса заведенного двигателя. Вот. Здесь он видит по генератору, по возбужденному генератору получается, и по тахометру. По умолчанию здесь настроен на сигнализация на контроль работы двигателя по сигналу тахометра. Но не забываем обучить сигнализацию по импульсам тахометра. Если мы подключаем по моей схеме, вы будете подключать, точнее, по моей схеме, то обязательно посмотрите тот момент, когда я буду настраивать импульсы, значит, тахометрического сигнала. В руководстве установки я, по-моему, там не видел, но в руководстве по пользованию, эксплуатации здесь указано, как настраивать сигнализацию к автозапуску. Дальше здесь, если что-то не получается, здесь вот указано вот причиной, препятствующей запуску. Вот. И считаем, когда мы запуск нажимаем, если что-то пошло не так, то сигнализация выдаст в брелочке fail, ошибку, 3 раза проморгнет и внимательно смотрим. И дальше будет показывать там 3 раза моргнет, 4, 5, 6 раз. Здесь вот вспыхнет 1 раз, 2 раз, 3, 4, 5, 6 и до 8 раза. Если 8 раз вспыхивает, значит не запрограммировано значение тахометрического сигнала. Поэтому, когда устанавливаете данную сигнализацию, надо немного быть внимательным. Так, у нас остается приемопередатчик. Он вот так вот выглядит. И все эти приемопередатчики и этот светодиод приклеивается к лобовому стеклу на вот эти вот наклейки. Вот, это наклейка такая вот для того, чтобы светодиод моргал. Вот здесь вот посередине сюда вклеим и вот в таком вот виде. Вот так вот. И чтобы с той стороны у нас вот этот вот серый контур отсвечивался. Но это ночью больше видно так. Вот. И антенну приклеиваем, значит, либо на эту наклейку. Ну, я приклеиваю вот на эту. Вот. Если вот так вот будут с лобового стекла торчать, это будет неэстетично
Вот, а если она будет приклеена вот так вот, да, вот, так будет интереснее. Либо вот так вот. Но если черная полоска есть, то можете не клеить эти. Просто на тонировку приклеивайте и все. Ну что, дальше будем подготавливать сигнализацию, вот эту вот проводку к установке. И лишние провода откусывать. Погнали. Так, погнали подготавливать сигнализацию. Так, вот этот вот разъем статусов. Здесь длинные провода, прям удобно. Итак, значит, в этом разъеме нам понадобится, значит, желтый с черной полосой. Это статус заведенного двигателя. Будем подключать к тахометру. Зеленый провод подключаем вот в эту вставку зеленую. Это зажигание. Этот провод обязательно надо подключать. Это статус включенного зажигания. Дальше. Голубой провод с черной полосой. Это ручник. Красный с черной полосой. Это статус открытых дверей. Коричневый с черной полосой. Это статус открытого капота. И серый с черной полосой. Это у нас статус открытого багажника. Вот эти вот остальные провода нам не нужны. Мы их откусываем. Вот. Так, дальше подматываем, отступая сантиметра 3 от разъема. Вот так вот, сантиметров 10 я вот так вот мотаю. Этот разъем у нас готов. Дальше вот этот вот разъем. Это питание системы, включение световых сигналов и открывание багажника. Также здесь есть масса и колокольчик. Так, значит, серые провода нам здесь не нужны. Как я говорил, это для открывания багажника. Эти серые провода я откусываю. Значит, красный плюс — это плюс системы. Красный с белой полосой. Либо красный с белой полосой — это плюс система, а красный включение поворотниками. Значит, мы эти провода подключаем к плюсу, и на выходе здесь у нас будут моргать поворотники. Эти провода фиолетовые подключу к поворотникам. Коричневый провод колокольчик, черный провод масса. Вот так вот. Все здесь также заматываем, отступая 3 сантиметра. Так вот. На шерханах предохранителей я вот так вот заматываю, чтобы они там не болтались к проводам. Таким вот образом. Вот сейчас замотал. Этот провод у нас тоже готов. И разъем, силовой разъем сигнализации. Красный — это плюс, зеленый, то есть это постоянный плюс, это включает зажигание, зажигание 1. И желтый провод — это стартер. Белый провод — аксессуары, нам не нужен, поэтому мы его так вот убираем и заматываем. Так, зеленый надо оставить.
так как я сюда подключу наш короткий плюсик от зажигания, зеленый провод. Остальные провода вот так вот замотаю. Так, красный оставляю, так как буду сюда подключать красные провода сигнализации. Вот так вот. Здесь сантиметров 30 я замотал. Вот этот провод я оставил. Вот так вот откусываю. Здесь зачищаю. Здесь вот зачищаю для нашего плюса. Так, значит, вставляю в разъем. Так, это у нас центральный замок. Разъем. Разъем центрального замка пока заматываю так как я еще не знаю, как реализовано здесь у нас, как реализован центральный замок, привод водительской двери. В зависимости от года выпуска автомобиля здесь может быть до 2004 года у нас в водительской двери привод стоял. С 2004 года, начиная с 2005, у нас привод оттуда убрали и оставили просто микрик, который замыкает на массу, значит, закрывает и открывает его. То есть, если на одном проводе минус появился, образно говоря, коричневый провод, по-моему, там коричневый и голубой. Если на коричневом появился минус, значит, двери закрыты, и центральный замок реагирует на это. И если это голубой провод, то двери открыты, значит, центральный замок реагирует на открытие. Поэтому вот так вот пока все вставляем. Дальше будем смотреть, какой у нас центральный замок. Год я не спросил клиента, какого года машина. Нам это не интересно. Вот, значит, все провода у нас подключены. Эти провода, значит, я делаю вот так вот. Это вот так. Это вот так. Это чтобы они здесь не дергались. Вот. Так вот заизолирую. Прихвачу, так сказать. Вот. Когда замотаю провода, у нас будут они вот так вот держаться. Вот этот разъем хотите, можете откусить, хотите, оставите. Вот. Зеленый провод от этого разъема, тоненький, который я оставил, его поднимаю вверх и подключаюсь сюда вот. Так, немного распушу. Вот оно. Сейчас заизолирую. Этот провод, повторяюсь, надо обязательно подключать, чтобы сигнализация видела, что зажигание включено, так как силовые разъемы, они только на управление идут.
Вот. Дальше к этому проводу подключаю эти два провода. Для того, чтобы не паять, можно запаять. Можете сами выбирать. Я вот так вот плоскогубцами контакты зажимаю. Дальше изолирую. Силовые вот эти вот провода желательно пропаять. Либо можете так же, как я, зажать плоскогубцами. Так. В принципе, все. Вот этот провод пойдет у нас в монтажный блок. Вот эти провода, значит, пойдут у нас, значит, так, дальше здесь все подключили. Здесь вот так вот в один жгут под предохранителями стягиваю и развожу провода, что куда буду подключать. Значит, провод тахометра, поворотники, массу буду подключать к комбинации приборов. Вот. Значит, мне надо их в один жгут замотать. Сантиметров 15 вот так вот замотаю. Там посмотрим, либо надо будет добавить, либо размотать немножко. Дальше колокольчик и концевик капота, естественно, у нас уходит под капот. Это коричневый провод и коричневый с черной полоской. Их заматываю как можно больше. Их мы протянем через провод гидрокорректора. Так, центральный замок. Все провода, значит, у нас пойдут отдельным жгутом. Как я говорил, я еще не знаю, по какой схеме буду их подключать. Либо по минусу, либо сам привод будет водительский. Сама сигнализация будет открывать водительский привод. Либо это будет у нас схема подключения по силе, но на разрыв. Объяснять не буду, как это реализовывается. Покажу. Так, ну и 3 проводка остаются. Это статус открытой двери, красный с черной полосой, коричневый, серый с черной полосой, это у нас концевик багажника, и голубой провод с черной полосой, это у нас статус поднятого ручника. Так, значит, их тоже мотаем. Эти провода будем подключаться к задней косе. То есть ручник и статус открытых дверей у нас будет на задней косе. К багажнику буду протягивать провода. Так, значит, вот так вот у нас выглядит наша заготовочка. Эти провода потом в конце все замотается. Так, значит, сейчас провод приема передатчика сюда вставлю. Хотя потом будем устанавливать. Значит,
Не забываем про светодиод, валет, датчик удара, температурный датчик и приемопередатчик. Так, дальше разбираем автомобиль. Погнали. Так, подготавливаем место для установки. Для этого надо снять вот эту вот всю панель. Вот. Откручиваем, значит, здесь саморез. Раз, два, здесь два. Здесь один, здесь один. Так, выковыриваем вот эту вот штуку. Вот здесь саморезик мы видим. Дальше выдергиваем вот эти вот штучки. Они уже и не держатся тут. Вот эту вот штуку тоже выдергиваем. Дальше откручиваем боковинки, вот эти вот саморезы. Под этим вот саморезом еще вставка вот от этой панели. Тоже саморез есть. Здесь все то же самое. Откручиваем боковинку полностью. Отталкиваем эти боковинки и откручиваем два самореза. Магнитолу, если нужно, значит, отстегиваем. Отстегиваем, значит, разъем бортового компьютера и вот эти вот все разъемы. Разъемы, вот эти вот кнопки, тут неправильно установлены, кстати. Желательно сфотографируйте, чтобы не перепутать вот эти вот три провода, не перепутать, чтобы. Вот, ну, в принципе, все. Сейчас откручу. И надо будет на двух, вот по бокам, здесь в болтах, держится комбинация приборов. Оттуда тоже отсоединяем разъемы и убираем в сторону. Дальше нам необходимо будет снять вот эту вот боковую стоечку для того, чтобы установить сюда вот, протянуть провода и установить сюда приемопередатчик. Работаем дальше. Так, друзья, вот все это дело, значит, разобрал, установил систему вот сюда вот. Здесь вот она лежит нормально. Провода идут сюда и подключаемся, значит, к красному разъему комбинации прибора, к любому черному проводу подключаем черный провод сигнализации, к синему проводу и к синему проводу с черной полосой подключаемся фиолетовые провода, подключаем сигнализации, к белому разъему сигнализации желтый провод с черной полосой сигнализации подключаю к коричневому проводу с красной полоской от коричневому проводу с красной полоской белого разъема. Дальше коричневый провод с синей полосой разъема, к нему подключаю голубой провод с черной полосой, ручник от сигнализации. Но прежде чем что-то делать, мы прозваниваем. Значит, берем контрольку, вот черный провод, минус, тыкаем, ага, минус есть. Значит, надо прозвонить нам теперь поворотники. Включаем аварийку. Все. Вон, видим, моргает все. Проверяем. Ага. Есть. Поворотники моргают. Все хорошо. Выключаем. Выключаем. Теперь надо запустить двигатель, чтобы увидеть здесь, вот на этом проводе, импульсы. Так, скорость снимаем. Печку выключаем. Запускаем двигатель. Вот. И мы видим, что у нас видно, да? Ага. Импульсы есть. Все хорошо. Так, выключаем. И у нас остается ручник. Вот сейчас вот тыкаю, здесь ничего нет. Дергаю ручник. И видим, что у нас масса есть. Сейчас я вот так вот положу контролечку, чтобы она
Вот. И убираю ручник. Дергаю, убираю, дергаю. Ага, все, разобрались. Здесь у нас ручник есть. Здесь провода все подключили. Дальше. Значит, забыл сказать, что здесь вот этот вот провод ручника я хотел подключить к задней косе, забыв, что у нас на комбинации приборов все есть, поэтому протянул сюда этот провод, размотав те провода. Так, дальше. К задней косе, как вы помните, я хотел подключить наш концевик. Но вспомнил, что здесь у нас есть такой вот датчик, который при открытой двери здесь типа таракана светится. Вот он, этот таракан. Открытые двери показывает нам. Вот. Вот этот вот провод белый с черной полосой вот с этого вот датчика, который показывает там неисправность лампочек, там нехватка масла. Вот, к этому индикатору вот этот разъем подходит. Вот в этом разъеме у нас есть вот белый провод с черной полосой. Вот, сейчас пока блок не подключен, у нас все провода выводятся, ну, то есть концевики приходят вот к этому проводу. Синий провод с белой полосой, вот мы видим. Сейчас масса у нас висит. Нажимаю на концевик, вот, у нас появляется там плюс. Вот мы видим, да? Вот. Подключаем либо к этому проводу, либо к проводу белый с черной полосой. Этот белый с черной полосой включает нам плафон, как я помню. В принципе, здесь все. Дальше сейчас разъединяю вот этот разъем. Вот так вот. Вот этот разъем выводим вверх. Вот сюда. Так, получится, не получится вверх вывести. Ну, сейчас выведу вверх и буду подключать вот эти вот 3 провода. Работаем дальше. Так, достал я, значит, разъем. И здесь нам понадобятся силовые провода. Их здесь 3. Это красный, коричневый и синий с черной полосой. Тут он даже синий просто провод. Но не суть. Значит, коричневый провод — это у нас постоянный плюс. К нему подключаю красный провод с черной полосой от сигнализации. Заматываю. К красному проводу разъема подключаю желтый провод от сигнализации и заматываю. На этот провод не обращаем внимания, так как здесь либо томагавк, либо Starline прежде стоял. Здесь это все дело восстановили. Здесь блокировка была. И зеленый провод сигнализации подключаю как раз к тому синему проводу. Он сдвоенный. Здесь на одном конце синий провод с красной полосой. Мы видим, да? Вот они на одном разъеме находятся. На одной клемме, точнее. Вот все. 3 провода подключили. Зеленый, желтый и красный с черной полосой. Сейчас здесь мы в один жгут вот так вот зажгутуем вот этот вот провод и вниз спустим и подключим к замку зажигания. Здесь, значит, также все провода заизолировали и немного провод зажгутовали. Вот этот второй то же самое. Работаем дальше. Так, слева от педали сцепления, вот в районе, в этом районе, если вот так вот посмотреть, мы видим вот такую вот релюшку. Это реле центрального замка. Вот. От него выходят желтые и красные провода. Это выход управления центральными электрическими приводами. Если присмотреться, там же есть коричневый и синий провод. Это управление этим центральным замком. То есть с водительской двери приходит импульс минус на закрытие и на открытие.
черный провод и розовый провод — это силовые провода, минус и, соответственно, плюс на розовый. Так, дальше, если вот так вот присмотреться, вот здесь вот есть вот такой вот разъем. Этот разъем уходит целиком в водительскую дверь. И от него выходит, вот они, два провода. Вот эти вот два провода в двери. Вот здесь вот должен стоять привод, и он должен управлять водительским активатором, когда закрывается дверь. Допустим, сейчас сымитируем, закроем. Вот так вот закрыли, и двери у нас закрылись. Привода. Вот. Открываем, они открылись. Вот. Значит, вот эти вот провода, они должны в конце, ну то есть в двери должны быть привода. Как мы можем проверить, есть там привод или нет? Так как здесь сигнализация стояла, что-то здесь сделали. Нашу контрольку. Вот два провода. У любого электропривода есть обмотка. И эта обмотка замкнута между собой. Вот так вот прозваниваем. Следовательно, это говорит о том, что вот такой вот писк должен был идти здесь. Значит, обмотка не реагирует. Либо, значит, здесь где-то есть обрыв, либо привод не подключен, либо его вовсе нет. Следовательно, нужно разбирать водительскую дверь. Работаем дальше. Для того, чтобы снять водительскую дверь, ну это вы, наверное, уже 100 раз делали, снимаем вот эту крышку, здесь два болта, выдергиваем накладку, вот эту вот она выдергивается вот так вот. Хоп. Вот, 3 самореза, 1, 2, 3. Убираем эту накладку. Если там есть динамик, значит убираем динамик. Откручиваем солдатик вот этот вот. И просто дергаем обшивку. Работаем дальше. Ну вот, обшивку вскрыл, значит, и видим вот такую вот картину. Вот этот вот провод, значит, у нас пустой. Никаких приводов здесь не закручено, никаких собачек здесь нет. Следовательно, значит, сюда надо установить привод. Но, как мы видим, дверь не от этого автомобиля, надо прозвонить его. Так, для того, чтобы прозвонить этот провод на целостность, значит, подцепил я, значит, в красный провод. И здесь тыкаем. Ага, здесь все хорошо. Он целый. Дальше подцепляю желтый проводок. И здесь. Ага, значит, провода здесь у нас целые. Хотя здесь у нас есть какой-то стык. Ладно. Будем устанавливать сюда привод. Так, значит, вот он у нас электропривод. Собачка, которая будет крепиться вот сюда вот и будет дергать нам вот эту вот штуку. И шурупы, которые будут держать сам привод в двери, вот здесь. Сейчас установлю и покажу. Здесь все элементарно. Так, значит, электропривод установил. Здесь вот она, собачка. И сам привод стоит, вот он. Провода, значит, зеленый провод закрыть, подключил на красный провод. Синий провод открыть, к желтому проводу подключил, заизолировал. Вот сейчас теперь у нас все тут работает. Теперь здесь, значит, вот эти вот два провода у нас без полосок пойдут к этим проводам. А здесь вот подключу, значит, бело-зелено-белый и желто-белый, скорее всего, к плюсу подключу, а зелено-черный и желто-черный к минусу. Таким образом мы получим переменную полярность нашими приводами.
Работаем дальше. Так, дальше смотрим схему. Нам нужна вот эта схема. Значит, желто-черный и зелено-черный провод на массу подключаем. И зелено-белый и желто-белый к плюсу подключаем. Таким образом у нас привод заработает по переменной полярности. Работаем дальше. Так, значит, на желтый с белой полосой, зеленый с белой полосой подключил вот такой вот провод красный к розовому проводу центрального замка, и с полосками желтый и зеленый, желтый с черной полосой, зеленый с черной полосой подключил, нарастил, значит, черный провод, подключил к черному проводу центрального замка, и зеленый и желтый провода подключил к проводу двери. Дальше с помощью стальной проволоки проткнул и протянул провод, значит, вот через гидрокорректор, переход вывел под капот провода. Вот, значит, наши провода через гидрокорректор вышли. Сейчас сюда установим колокольчик и сюда вот поставим концевик капота. Либо сюда, либо сюда. Вот это вот место, в принципе, концевика капота штатного. Работаем дальше. Так, полок установил сюда. Концевик капота сюда. Работаем дальше. Так, выяснилось, что вот эти провода я подключил неправильно. Желтый к желтому, зеленый к красному. А то при закрытии открывает, при открытии закрывает. Так, дальше установил приемопередатчик и нашу кнопочку со светодиодом. Вот так вот все выглядит. Итак, все подключили, все собрали на место. Теперь будем настраивать. Погнали. Так, после того, как мы установили сигнализацию, надо ее запрограммировать. На 14-ю, на вазовскую машину много чего здесь программировать не нужно. По идее, можно запрограммировать только один пункт. Время прогрева двигателя 15 минут, 25 минут, либо 45 минут. Буду настраивать 15 минут. Дальше я запрограммирую интервал работы автозапуска по таймеру каждые 4 часа, если установят, по заводской 24 часа. И способ резервирования запуска двигателя поставлю двойным нажатием кнопки 2, так как здесь этот автозапуск использоваться будет только зимой. Кондиционера нет, поэтому летом использовать навряд ли будут. И каждый раз, когда выключают зажигание, двигатель будет удерживаться. Это будет неправильно, поэтому осознанно хозяин будет нажимать кнопку 2 дважды, и у нас будет запуск. Зажигание удерживаться для того, чтобы запуском воспользоваться. Так, значит, для того, чтобы войти в первую функцию, удерживаем одновременно первую и четвертую кнопку. Для того, чтобы запрограммировать вторую таблицу, либо третью, значит, удерживаем вторую и четвертую кнопку 2 секунды. Ну, здесь третью, четвертую. Но программирование коншины нам не нужно. Здесь также нам ничего не нужно. Если вы подключаете по генератору, то в этой функции программной ставите галочку сюда и настраиваете. Так что нам вот эти вот два столбика не нужны. Сейчас будем настраивать вот эту вот первую таблицу программирования. Итак, начинаем программировать. Нам нужна в первой меню функции программирования, значит, 7-й пункт нужен, 10-й и 12-й.
Так, значит, нажимаем, значит, первую, четвертую кнопку. Все, пропищало. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Вот. Дожидаемся 7 писков. И нажимаем кнопку 2. Все, она запомнила. Теперь для того, чтобы настроить 10 номер, то значит надо еще раз нажимать также. Пропищала. И четвертой кнопкой 10 раз нажимаем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Дожидаемся 10 писков и нажимаем на кнопку 3. И настраиваем 12 пункт. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дожидаемся 12 писков. Вот этим самым сигнализация неудобна в настройке. И нажимаем вторую кнопку. Все, на этом настройка таблицы закончена. Дальше надо настроить тахометр, обучить сигнализацию к оборотам. Для этого надо найти в руководстве по эксплуатации этот пункт. Ну вот, друзья, как мы видим, 58-я страница программирования тахометрического сигнала. Открываем 58-ю страницу. Вот, и видим вот здесь в режиме снято с охраны. Включите зажигание, запустите двигатель. Нажмите кнопку на корпусе светодиода на 2 секунды. Аварийная сигнализация вспыхнет один раз. Отпустите кнопку. В течение 5 секунд нажмите и удерживайте 4 секунды кнопку на корпусе светодиода. В подтверждение выполнения программирования тахометрического сигнала вы услышите один сигнал сирены. Аварийная сигнализация вспыхнет один раз. Все, вот эту вот процедуру сейчас надо будет нам выполнить. Погнали. Так, значит, присаживаемся в автомобиль, включаем зажигание, запускаем двигатель. Двигатель запустился. Нажимаем кнопку на 2 секунды. Она должна моргнуть. Моргнула. Все, пропищала, запомнила оборот. Оборот, правда, сейчас 1100 где-то. Это не совсем удобно, но посмотрим. Не совсем правильно. Посмотрим сейчас, как у нас все это дело заработает. Так, запускаю двигатель. Двери закрыты. Ставлю на ручник. Дважды нажимаю кнопку номер 2. Раз, два. Все, напискнуло. Выключаю зажигание, вынимаю ключ, открываю дверь, закрываю дверь, ставлю ее на охрану. Все, она встала на охрану. Запускаю двигатель. Удерживаю вторую кнопку. Все, зажигание включила. Запустила двигатель.
Все, соответствующая иконка загорелась. И обратный отчет начался. 14:55. Глушим двигатель. Также удерживаем вторую кнопку. Все, снимаем с охраны. Все, и проводим процедуру заново. Еще раз. Так, запускаю двигатель. Нажимаю кнопку 2 раза. Раз, два. Все, она щелкнула. Выключаем зажигание. Вынимаю ключ. Выхожу из машины. Закрываю дверь. Ставлю на охрану. Как мы помним, ключи у меня в руках. Запускаю двигатель, нажав вторую кнопку 2 секунды. Все пропищало. Включилось зажигание. Запустила двигатель. Все, глушим. Ну все, на этом установку считаю законченной. Вот, если ролик был вам полезным, то ставьте лайк. Если что-то не понравилось, ставьте дизлайк. Подписывайтесь на канал. До скорых встреч!